И всем привет, с вами Лифтяник. Сегодня я вам буду рассказывать, кто такой Ложка на самом деле. Так, я нашел его картинки в интернете. Так, сейчас. Вот его Кабу бы, настоящее лицо. Сейчас. Вот еще какое-то лицо. так ты я смотрел видео, это его настоящее лицо. Лололошка не любит общаться с, с, со своими подписчиками. Он Ра... снимает видео только ради денег. Да, я даже вам сейчас покажу. Он начал соревноваться с Вендером в рэп битвах, чтобы заработать денег. Так, реб. Э, Итак, мы сейчас посмотрим. Он заработал в этом видео примерно.

Всем привет, меня зовут Бендер Я школьник, свои 15 следую тренду Помню, недавно брал студию в аренду Обзор модов, это мой хлеб, брат Я захвачу планету, я очень крут Люблю своих подписчиков, тех малышей примило Что во мне изъяны ищет, так не обижаюсь, Пусть засирайте дальше, нормальные Точно отличать правду от фальши Как ни крути, я доминирую в своих рук мода по мне Вызывать рвоту бегачу, Выпуски любую погоду Я создал новую моду Нет меня лучше кого-то И даже если обо мне забудут Да что там, БДР останется тортом mm. Дорогие друзья, с вами он За вас просто подпишись, или ты против нас? Let's play, знам счеты, моды Буду популярней доты Ведь всегда на ютубе будут школьники задроты Это первый мой куплет, дай мне один ответ Стоит ли пытаться, ведь уже ты перепьян Ты бы лучше розовый прикрыл, пока я тебе не помог От 40 модов я твой отец, не наросток сынок А жиротаж наводил себя в классе на парте Твой праздник 8 числа в марте Приятный голос тут у меня Он уж лучше, чем твой без клятвы Как вы поняли, сколько он заработал вот на одной такой малюсенькой песенке. Вот да, если я даже сочиняю свой рэп, конечно, он не отличный. Это еще начало, я может там все полностью перепишу. Ну, в принципе, я вам как могу показать мой рэп. Читать я, наверное, не буду. У меня голос записывать. И это на видео не очень приятный. Кстати, кто думает, то что я малолетка и мне не 12 лет? Хм. Это просто у меня такой голос. Вот. Так. Я не смог что-нибудь нормального придумать. И взял чуть-чуть из э, Рэпа Бендера. Так, я могу даже его сейчас как прочитать. Всем привет! С вами Левтяник, я школьник. Свои 12 лет я очень популярен. Да. Обзор игр это мой хлеб брат, я захвачу планету, хоть у меня подписчиков мало, но все равно крут, как ни крути. Брат, я кручу лоложки, у меня видеообзоры очень эпичные. Один эпик в них. Стоп, не сейчас про них. Вот как-то так я себе поставил оценку 9 и 8 из 10. Вот, потому что мне надо еще все исправить, подобрать музыку, чем я буду заниматься. И вообще, почему я сейчас об этом начал? Так. Сейчас мы дальше будем продолжать говорить про лололожку. У меня ви... время ограничено, я могу снимать только 8 минут. Просто у меня потом вылож... не выложится видео на YouTube. Итак, вы поняли, кто такой лололожка? Можете узнать правду о лололожке. Наберите. Сейчас скажу. Вся правда о бендере или о лололожке. И вы все найдете. И всем спасибо за просмотр. Подписываемся на канал. Ставим лайки. Ну, вернее, как лайки. Большие пальцы вверх. Ставим большие пальцы вверх. Всем пока.